Ело, посмотри, как в сказке. Привет, незнакомец. Посмотри в зеркало. Что ты видишь? Если все плохо, то я разговариваю сам с собой. Как бы тебя там ни звали. Ой, золотко мое, ну что случилось? Я просто... Что просто? Тебя сейчас ждет большой сюрприз. Ты не ты, ты это я. Да ну. Я просто посмотрела на себя со стороны. Посмотри в зеркало. Что ты видишь? Вот и моя лапушка. Ело, посмотри, как в сказке. Происходит оборвал, чудо. Оборвал! А вы знаете, оборвал, что такое оборвал? Оборвал? Посмотри в зеркало. Что ты видишь? Это глав рыба, только наоборот. О, это феноменально. Ело, посмотри, как в сказке. В чем дело? Господин главнейший министр. Но. Гурт снова отказался делать кривые зеркала. Отказался? Так точно. Почему ты не хочешь делать кривые зеркала? Потому что они врут. Молчать! Не буду молчать! Не заставите! Вот, так скажи это. Ело, посмотри, как в сказке. Вы очень милый мальчик. Что вы? Но вы, наверное, ужасные лгунишки и пройдохи. Нет. И вы умеете хранить разные тайны? Умею. Умеете? Тогда перед единственным прямым зеркалом королевства кривых зеркал клянитесь. Квак! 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 Тогда перед единственным прямым зеркалом королевства кривых зеркал клянитесь. Моя королевская воля. Вот. Так скажи это. Перед единственным прямым зеркалом. Казнь зеркальщика Гурда откладывается! Ело, посмотри, как в сказке. Почему отложена казнь зеркальщика Гурда? Такова была моя воля. Что? Моя королевская воля. Ваша королевская воля? Затем корону получили вы, но возлагая ее на вас, мы надеялись, что вы не забудете о печальной судьбе ваших предков. А вы... Ну что? Что я должен делать? Никогда, никогда не произносить слов. Слов. Такова моя воля. Воля. Запомните, вы должны выполнять нашу волю. Волю самых богатых людей королевства. Что? Все, все. Я на все. То-то же. Ело, посмотри, как в сказке. Наконец-то. Добро пожаловать. Объясню, почему ты здесь. Такова была моя воля. Потому что ты что-то понял. Ты не можешь выразить это, но ощущаешь. Ты хочешь узнать, что это? Целый мирок, надвинутый на глаза, чтобы спрятать правду. Какую? Как и все, ты с рождения в цепях. С рождения в тюрьме, которую не почуешь и не коснешься. В темнице для разума. Ты должен увидеть это сам. Я лишь предлагаю узнать правду, больше ничего. Время всегда против нас. Это обряд? Угу. Что это значит? Такова была моя воля. Тогда перед единственным прямым зеркалом королевства кривых зеркал... перед единственным прямым зеркалом. Случалось видеть кошмар, который казался реальностью? Что, если бы ты не смог проснуться? Как бы ты узнал, что сон, а что действительность? Этого не может быть. Где? В реальности? Ело, посмотри, как в сказке. Thank you.
Я не интересен. Да брось ты, наоборот, ты умен, очарователен. Не издевайся надо мной. Честное слово, точно тебе говорю, все это внутри. Постарайся выпустить это наружу. Я стараюсь, стараюсь. Это непросто. Напротив, очень легко. Сейчас увидишь. Посмотри в зеркало. Что ты видишь? Посмотри в зеркало. Что ты видишь? Я вижу красивую девушку. Спасибо. А возле нее кого ты видишь? Ну, не знаю. Умница. Уже лучше. Ты находишь? Да. Прежде ты видел только дерьмо, а теперь его нет. Отсюда вывод. Ты вычистил все внутри. Такова была моя воля. Теперь нужно заполнить эту пустую раковину. Не оставлять же ее так. Итак, смотри хорошенько перед собой. Милое лицо. Что в нем интересного? Не представляю. Гляди внимательно в глаза. Что ты там видишь? Ну, доброту. Верно, через край. Еще что? Смотри. Ну, они вроде ничего. Вот именно, они красивые. А еще что? Что в них еще? А еще? Там есть нежность? Ну, конечно, полно. А любовь? Да. Любви там навалом. Переизбыток. Тогда нужно выпустить ее. Такова моя воля. Воля. Признайся мне в любви. Чего? Ты любишь меня? Да, в смысле, ну, я к тебе испытываю определенные чувства, но это наверняка дружба, которая... Ты любишь или не любишь? Я полюбил тебя. В самые первые секунды. Такова была моя воля. Вот, так скажи это. Это довольно трудно. А почему, знаешь? Нет. Потому что тебе этого не говорили, ведь так? Трудно отдавать любовь, не получая ничего взамен. Да. Я люблю тебя, Андре. Ой, золотко мое. Пожалуйста, ты получил любовь. Теперь можешь и мне дать немножко. Твоя очередь. Я люблю тебя, Ангела. Как бы тебя там ни звали. Как бы тебя ни звали. Ты прав. Повтори это, но без имени. Люблю. А теперь посмотри на себя внимательно и скажи это. Не могу. Можешь. Посмотри на себя. Посмотри в зеркало. Кого ты видишь? Если все плохо, то я разговариваю сам с собой. Тебе так не хватает ощущения, что тебя любят, что ты нужен. Неужели ты не видишь, что заслуживаешь заботы и внимания? Смелее. Не отказывай своему израненному телу, которое так долго и безропотно терпит тебя. Скажи ему, что у него свой смысл. Свое место. Дай ему то, что оно заслуживает. Я люблю тебя, Андре. Как бы тебя там ни звали. Как бы тебя ни звали. Ты прав. Повтори это, но без имени. Люблю.
тобой горжусь, Андре. Ело, посмотри, как в сказке. Я просто посмотрела на себя со стороны. А вы, друзья, никогда не смотрели на себя со стороны, а?